Сейчас пришла и спросила, почему ты на последний звонок не пришла, дочь? Я все равно ее буду ждать, пока буду жить. На это мемориальное кладбище на окраине Беслана Наталья Дзуцева ходит часто. Здесь похоронены погибшие в результате теракта в первой школе города. 1 сентября 2004 года ее захватили боевики, которые взяли в заложники 1128 человек. Жертвами захвата школы и ее штурма силовиками стали 334 человека. Дочь Натальи работала в школе учительницей. И не собирались никто прощения просить. Когда Путину сообщили, он ответил так: я с террористами переговоры не веду. Когда там 1500 детей, как можно не вести переговоры? Как? Владимир Путин приехал в Беслан только после штурма, поздно вечером 3 сентября. Но Наталья Дзуцева ошибается. Фразу «Россия не ведет переговоры с террористами» Путин сказал не во время захвата школы, а на полгода раньше, в феврале 2004-го, после теракта в московском метро. Тогда погиб 41 человек. Эту цитату до сих пор можно найти на сайте Кремля. Россия не ведет переговоров с террористами, она их уничтожает. Эту фразу Путина в Беслане ассоциируют и с захватом школы. И здесь, несмотря на то, что большинство заложников были детьми, лично поговорить с боевиками Путин не пытался. После он так объяснил это в обращении к нации. Потому что стоит нам позволить себя шантажировать и поддаться панике, как мы погрузим миллионы людей в нескончаемую череду кровавых конфликтов, по примеру Карабаха, Приднестровья и других. Переговоров с боевиками Путин не вел и за год до Беслана, когда в Москве захватили театральный центр на Дубровке. Из 130 погибших при теракте только 5 были застрелены боевиками. 125 человек умерли после штурма из-за асфиксии. Силовики пустили в зал газ, чтобы нейтрализовать боевиков. Медикам, которые увозили заложников по больницам, так и не сказали, какой это был газ, чтобы они могли подобрать антидот. Некоторые заложники задохнулись, пока их везли в больницы. У них просто западали языки. Мы не смогли спасти всех. Простите нас. Но запомнили Путина не по извинениям. В 2000 году в Баренцевом море потерпела крушение российская атомная подводная лодка «Курск». Взрыв на лодке зафиксировали около полудня 12 августа. После взрыва живыми на лодке были 23 моряка в 9-м отсеке. Они продолжали подавать сигналы СОС методом перестука. Помощь по их спасению предложили Норвегия и Великобритания, но иностранных спасателей к лодке допустили только через 8 дней из-за секретности. 21 августа спасать им было уже некого. Катастрофу Курска весь мир запомнит благодаря диалогу Ларри Кинга и Путина в эфире CNN. Владимир Путин, отвечая на вопрос ведущего, почему-то улыбается. Tell me, what happened with the submarine? Она утонула. Каждый год Владимир Путин проводит прямую линию, во время которой отвечает на вопросы россиян. Ответы на некоторые никогда не прозвучат в телеэфире. Я каждый год, вот в течение 15 лет, задаю один и тот же вопрос. И даже никакого ответа даже и не читают, наверное. И спрашиваю, за что? За что пострадала моя семья, моя дочь? И Путин на мой вопрос еще ни разу не ответил. За что пострадала моя семья? За что? Ну за что? Вот это можно ответить на этот вопрос? За что? Алексей Александров, Никита Борисов, Сергей Корсаков. Настоящее время.